Первое, с чем сталкивается клиент при выборе камина, это будет готовая конструкция или камин, построенный на заказ. Сейчас всего лишь за 1 минуту я вам расскажу все плюсы обоих конструкций. Готовая конструкция – это отдельно стоящая каминопечи, или их еще называют просто печи. Существует огромное количество вариантов, начиная от различных дизайнов до материалов изготовления. Конструкция на заказ строится на базе каминных топок, вокруг которых выстраиваются облицовки. Итак, начнем с плюсов каминопечей. Первое – это быстрый монтаж. При наличии дымохода он выполняется всего лишь за 1 день. Второе – более компактная конструкция, но правда часто в ущерб размеру стекла. И третье – при прочих равных готовая конструкция всегда будет дешевле камина на заказ. Плюсы конструкции на заказ. Первое – вы получите абсолютно уникальный камин. Такого не будет ни у кого. Вы воплотите в жизнь самые смелые мечты. Второе – камин можно построить таким образом, что он будет отапливать весь дом абсолютно. И третье – размер очага значительно больше, чем у каминопечей, а значит и обзор огня лучше. А если у вас остались какие-то вопросы, обращайтесь к нам за бесплатной консультацией.